на гибель врагу и смертям вопреки, усталости страха не зная, ты шел в наступление от Волги реки до синих излучин Дуная. Ты пушки по горным ущельям волок, где кони тягать бесполезны. Твой путь был суров и тернист, и широк, ты видел высоты и бездны. Ты мчался в атаке на верном коне, ты бил по врагу из Катюши, ты рвался на запад в уральской броне, фашистские дзоты утюжа. Ты бился, как лев, за отчизну свою, за счастье родимых селений. Ты в пешем и в конном, и в летном строю ни страха не знал, ни сомнений. И слава твоя, словно грома раскат, идет сквозь глубины земные. Ты воин отчизны, ты русский солдат, и нет тебе равных на свете.